Здравствуйте, дорогие друзья! Вы думаете, сегодня снова увидите умных людей? -дан -дан. Конечно, увидите! Но для воплощения новых людей у нас нет кадров! Как нет кадров? У нас еще четыре кадра есть! Ой, Батьков! Да. Уже три! Парни, а вы знаете, что они за монокристаллов очень негативно сказывается на здоровье австралийских шутников? Ты что, самый умный, что ли? А что, нет, что ли? Да я самый умный, вы что? Это паутина Пенделайки. И сегодня в нашей программе мы узнаем, кто из нас из вас самый умный. Итак, Сабриат Иванович, вы готовы? Подождите, мне нужно собраться. Ну тогда первый вопрос. Что больше любит Сергей Анатольевич? Варень или сгущенку? Зрайский мел. Правильно. Геометрическая фигура. Неправильный шар. Что такое осень? Это небо. Правильно. А, продолжите фразу без труда. Нет работы Виктор Константинович и Елена Викторовна. Правильно. Известный исполнитель шансона. Шар. Неправильно, круг. Смесь свеклы и моркови. А, свекровь. Правильно. Внимание. Улыбочку. <свечный шар> э, Все-таки мы так и не выяснили, кто из нас сам. Чебар не может это? Поедем. поедим. Давайте да. поедим. А куда пойдем? В столовую. Тем более сегодня там особенный гость. Какой еще гость? Кто? А пошли посмотрим. Давай. Пойдемте. Дорогие друзья, это программа СМАК. Меня зовут Иван Тургант и сегодня мы ведем прямой репортаж из 41-й школы города Ижевска. Сегодня у нас особый гость. Его зовут, зовут э, Геннадий Петрович Малахов. Встречаем его! А доброго вам здоровья а, Здравствуйте! А что мы сегодня будем готовить? Значит, готовить мы сегодня будем салат здоровья. Почему здоровье? Потому что здоровье, молоко, коровье. Понятно. А из чего состоит наш салат? Погодите вы. Для начала по традиции коротко о лунных сутках. Итак, сегодня 23 мая, суббота, 15 лунные сутки. В этот день народе называют Иван Супляжу. Геннадий Петрович, а, мы совсем заговорились. Может быть, продолжим приготовление нашего салата? Так вот, значится, салатик да. здоровье. Правильно? Правильно. Вот. Все компоненты лечебные. Это докторский огурец, докторская колбаса и докторские яйца. Понятно. Вот. Спасибо. Вот. Хотелось бы для начала сказать, что вождем нашего салата будет шуруп. Стой, может не возьмем, а спонсором? А, ну да. Волоградские шурупы, Крути на здоровье. Так вот, значит, что мы делаем с салатом? Берем ингредиенты. Берем. Берем. Вот стойте! Мне же нужно сначала помыть. Не надо. Можно и помыть. <связать> помыть. <связать> вот помыли. Значит, что дальше? Шинкуем мелко, очень мелко. Вот <связать> это же круто. Нет, это мелко. Шинкуем очень аккуратно, поскольку по рецепту салат без мяса. <связать> вот. вот. Значит. зелень, чтобы пахло лесом. Чувствуете? Лесом пахнет. Лесом понела, да. Красота, вообще. Вот, значит, что можно еще добавить у салата? Чтобы салат был идеально готовым, можно туда залить что? То сол. Подождите, может быть не посол, а рассол? А, ну да. У нас программника! Тихо! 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 нас Вы портал передачи подключите! Внимание! И... И... А где же ваши учителя? Да они скоро будут. У них сейчас спецсовет. Тем временем на спецсовете Да. Э, тихо! Я не могу так Арбайтон, когда такой шум цузам. Зачем, Владимир, любовь моя, начинай. Сегодня мы обсуждаем успехи 11 Б класса. Ох, этот 11 Б! Да они пролетят у меня, как фанера над Парижем. Да вы только посмотрите на него. Ты посмотри, что. Вы опять обуздаете. В следующий раз не пущу. Сергей Анатольевич, здравствуйте. От лица всех физруков и вам большой привет. Надежда Геннадьевна, вы не представляете, что сегодня 11-й в целый урок Таблицу Менделеева разглядывал. Да что? Мы с 11-й в очень, мучим, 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 никак в голове не откладывается. Задаем 150 вопросов на урок, они не то что на перемену остались, да еще и дополнительно не попросили. спасибо! Я играю тише тише, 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 еще тише. Так. А вы, что у нас? Сергей Анатольевич, Ирина Николаевна, почему до сих пор прививки не поставлены? Да, я в больнице ни разу в жизни не был. И как-то у меня нет. Ты говори, чего? Я с вами бегать не буду. Жду вас в кабинете. Ох, умоляю вас, ну давайте уже об с В. Они у меня сегодня на уроке такое сделали, чтобы волну пустили. Как? Да,

Пиши, дочь, пиши. Я, Сергей Анатольевич, на тебя смотрю. Знаете, я сегодня дал 11 мою контрольную писать. Так вместо ее они танец какой-то придумывали. Какой танец? Так, пойдемте посмотрим. <связь>

Челку. Челку. классно. а я получился. пересматриваю наших. Здорово, слушай, классно получилось. Такой у нас один остался, парни. Сегодня надо давай. сделать его незабываемым. Да, ну как? Я предлагаю сфотографироваться всем классом, ведь именно с ним мы проводили все, всю школьную жизнь. Давайте! Давайте! Возвращалась 欢迎你